Вас приветствует супермаркет Семян. В данный момент мы находимся на испытательном поле на юге Украины. Перед, перед нами Лук Пантера. Это гибрид компании Нунемс. Лук предназначен для длительного хранения. были сильные проливные дожди сейчас стоит сильная жара но при этом у лука тонкая шея что не дает затеканию влаги внутрь лук не будет гнить и может долго храниться посмотрите плотная консистенция середина плотная очень хороший